Здравствуйте все любители видеоигр, а также настольных игр. 10 месяцев назад Чизмастер говорил, что Slock Lab собирается обновлять Absolver, если Сифу будет продаваться. И я начал продумывать, что можно такого добавить, собрался сделать большое видео, где подробно расскажу об возможных обновлениях Absolver, причем настолько подробно, насколько это возможно, чтобы разработчикам просто нужно было внедрить в игру то, что я тут наговорю. Ну а еще сам начал опрос среди нашего комьюнити из таверны, чтобы в конце видео рассмотреть другие предложения и, возможно, даже немного их развить. Однако, спустя еще 6 месяцев, он говорит, что Slock Lab будут разрабатывать Absolver 2. И поэтому я решил несколько изменить планы. Теперь я сначала выпущу видео с обновлением, которое, по моему мнению, просто необходимо нынешнему Absolver. Затем выпущу видео, где также подробно распишу весь сюжет и геймплей Absolver 2. Ну а после буду выкладывать другие видео с идеями для обновления Absolver. Хотя также вкратце расскажу и то, как их можно будет добавить в Absolver 2. Естественно, все идеи основаны в первую очередь на лоре игры, так что в этих видео я частенько буду его объяснять. Хотя это видео все же обойдется без лора, ибо речь сейчас пойдет об NPC. Для начала разберем нынешний интеллект NPC. У них есть 5 фаз. Первое – бездействие. Тут они просто стоят на месте и ждут, пока игрок появится в поле зрения. Вторая – подход. Начинается, когда NPC замечает игрока и подбегает к нему. Третье – ожидание. Начинается, когда NPC находится достаточно близко к игроку, просто стоит в боевой стойке и может использовать умения стиля и увороты через пробел. Четвертое. Атака. NPC атакует игрока, также может использовать умения стиля и увороты. Пятое. Защита. NPC находится в блоке и также может использовать умения стиля и увороты. Еще NPC вместо дек использует комбо, заранее записанная последовательность атак, привязанная к определенной стойке. Для удобства я и дальше буду называть их деками. Основной проблемой являются низкие шансы использования умений, крайне малое количество комбо и неиспользование способностей большей частью NPC, а также неграмотное использование фаз. Поэтому начнем с изменения поведения NPC. Для оптимизации мы возьмем самую простую тактику, а именно сидя в блоке, ожидая возможности использовать умения стиля с последующей контратакой. Тут все просто. Когда игрок начинает атаковать NPC, он ставит блок и перед каждым ударом в соответствии с процентом будет решать, использовать умение или нет. Если будет использовать, то сверит данные, когда и куда надо уворачиваться, парировать или поглотить удар. И еще раз в соответствии с уже другим процентом будет решать, правильно ли использует умение стиля. Ошибки могут быть разными. Либо используется умение рано или поздно, либо используется не в ту сторону. При удачном использовании умения NPC начинает атаку и прервет ее только при ответном действии противника. Что касается фазы ожидания, то NPC будет ее использовать только на расстоянии от игрока и только когда у него мало выносливости. Такая система позволит более точно настроить сложность NPC, а также подстроить их под примерное развитие игроков. Как правило, игроки вначале вообще не пользуются блоком и пытаются защититься умением стиля, однако они не умеют им пользоваться. Потом они начинают использовать блок, а умение стиля используют только против знакомых ударов. Затем идет увеличение частоты использования умений стиля, в связи с тем, что они начинают запоминать все больше приемов и в целом лучше понимают их тайминги. И для этого я составил таблицу с примерными процентами характеристик NPC. Шанс умения стиля – это шанс, с которым NPC будет использовать умение стиля, а удача – это шанс, с которым он правильно будет использовать умение. Блок. Шанс, с которым NPC поставит блок перед ударом противника. Отпрыгивание от противника.
будет ли NPC отходить от противника, когда находится в фазе ожидания. И финты, шанс которым NPC зафинтит прием. Все проценты распределены так, чтобы примерно соответствовать игрокам разного уровня игры. То есть первый уровень это новички, а 10-й это профессионалы. Однако эти параметры все еще требуют тестирования и последующей корректировки для того, чтобы нормально соответствовать уровню игроков. И еще кое-что. Для кальт метода, думаю, можно будет немного поднять проценты правильного использования поглощения. А также для атакующих умений пьяного стиля и фейдзиня стоит добавить учитывание идеальных атак. Так, о поведении в бою поговорили, теперь как их лучше интегрировать в игру. Для начала обмундирование. Деки NPC нужно разнообразить, как минимум 8 комбо, то есть по 2 в каждой стойке. Хотя с 8 по 10 уровни, думаю, можно и по минимум 10-12 комбо. То есть по 2 в каждой стойке плюс вариации этих комбо. Создание таких дек можно перекинуть на игроков. Пускай возьмут свои деки или сделают новые и, основываясь на них, выделят основные последовательности атак. Как минимум из обычной деки можно вытащить комбо из серии атак и те, которые начинаются с альтернативной атаки. Хотя, уверен, бывалые игроки смогут набрать и по 10-15 комбо. Всего надо будет сделать такие NPC деки для рукопашного, боевых перчаток и меча. Вместе с ними еще указать рекомендуемый стиль и способности. Ну и раз уж мы заговорили про способности, то разберем и то, как ими следует пользоваться NPC. Исцеление. Использовать только в фазе ожидания, если хп меньше половины. Землетрясение. Использовать для того, чтобы противник открылся и начать контратаковать. Щит. Использовать перед боем и в момент завершения фазы ожидания. На время действия эффекта NPC постоянно атакует противника. Истощение. Использовать, когда у игрока заканчивается выносливость. Добавим бонус в виде 100% шанса использования умения стиля от одного удара после использования истощения, а также постоянную атаку противника на время действия эффекта. Немота. Использовать в начале раунда, либо когда игрок использовал исцеление, щит, режущий удар или неразрушимый. Гравитация. Использовать после умения стиля и затем начать контратаку. Ударная волна. Использовать для быстрого перехода в фазу ожидания, либо скинуть противника в обрыв. Режущий удар. Использовать перед атакой. Можно совмещать с щитом и неразрушимым. Похититель. Использовать, когда противник достал оружие. Неразрушимый. Использовать перед боем и в момент завершения фазы ожидания, а также когда собирается поднять союзника, находясь под прицелом атакой противника. На время действия эффекта NPC постоянно атакует противника, за исключением поднятия союзника. Теневой уворот. Использовать вместо умения стиля. Шанс удачного использования 80%, а с 8 уровня 90%. Ну а комплекты одежды также могут создать и скинуть игроки. В Absolver все-таки существует еще с релиза игры. Теперь появление NPC в режимах. Обычный мир. Тут красных делаем 1 и 2 уровня, оранжевых 3 и 4, фиолетовых 5-6 уровней, золотых 4 уровня, кроме Джинмески, он будет 6 уровня. Курец и Рисрин. На первом уровне будут 6, на втором будут 8, на третьем 10. Каргал и Килнер 1, 2 и 3 будут 4, 6 и 8 уровнями соответственно. Внешний вид можно оставить прежним, однако требуется улучшить деки в соответствии с уровнем. Также требуется выдать всем способности, кроме красных. 1v1. В интерфейсе надо просто добавить раскрывающийся список, где по умолчанию будет выбран игрок, но также можно будет выбрать уровень NPC. Если выбран игрок, то при запуске поиска вы будете искать только игроков. Если выбран NPC, то при запуске вас сразу закинет в 1 на 1 с NPC выбранного вами уровня.
и рандомно выбирается комплект одежды и связка из дек, стиля и способностей. А также в начале каждого боя NPC будут приветствовать игрока. Это стало уже традицией, так что пускай будут тоже ее придерживаться. Затем они подбегают к игроку и начинают атаковать. С ними нельзя будет сражаться в вызове школ, хотя прокачка уровня боевых испытаний и школы будут работать. 3v3. Выбор обмундирования такой же, как и в 1 на 1, но надо добавить еще парочку видов действий. Захват точки. NPC всегда будут стремиться к пустой или вражеской точке для ее захвата. Защита точки. NPC будут сидеть на точке после захвата для ее защиты. Однако, если точку поблизости начнут перехватывать враги, то он побежит на ее защиту. Поднятие союзников. Если вблизи лежит маска союзника, то NPC попытается поднять его. Однако, если он в бою, то он может поднять союзника только после использования способности неразрушимой или выхода из боя. Падение. Для союзных NPC выбор обмундирования такой же, как и в 1 на 1, действовать будут в соответствии с заданиями областей, а также скопируем возможность поднимать союзников 3v3. Что касается противников, то красные будут 2 уровня, оранжевые 3 и 4, фиолетовые 5 и 6, золотые 6 уровня. Боссы, если в одиночку, то 6, вдвоем 8, а втроем 10. Внешний вид можно оставить прежним, однако требуется улучшить деки в соответствии с уровнем, также требуется выдать всем способности. У падения и 3v3 при поиске можно будет проголосовать за моментальное начало игры, и если больше половины проголосует за, то все недостающие игроки будут заменены на NPC. Также, если во время игры отключается игрок, то его место занимает NPC. А если игрок начинает поиск, то он может заменить NPC в уже действующей игре. Уровень NPC будет выбираться рандомно. Для начала о причинах добавления улучшенных NPC. Основной проблемой я выделяю крайне малое количество контента, и его по сути в игре сейчас вполне достаточно. Но из-за низкого онлайна новички все, что могут сейчас сделать, это пройти сюжет и сражаться с NPC, которые могут завалить только толпой. Если же они пытаются выйти в 1 на 1, то встретят лишь профи, которым достаточно просто посмотреть в твою сторону, как ты сразу заметишь, что начал развоплощаться. Если добавить нормальных NPC, то сражаться с ними будет куда интереснее, а также получится сыграть в 3v3, для которого приходится организовывать группу из 6 человек. Некоторые игроки считают, что NPC в PvP режимах не нужны, однако я считаю, что в нынешнем положении это поможет удерживать онлайн немного дольше, а также поможет лучше разобраться игрокам в боевой механике самостоятельно. К тому же вы по-прежнему можете спокойно играть только с игроками. По сути, я просто несколько улучшаю нынешний интеллект NPC и закидываю его во все режимы. Это будет также полезно и тем, кто в данный момент не имеет доступа к интернету, ведь с NPC они и дальше могут повышать уровень боевых испытаний, а при низком уровне ты не сможешь ни полностью пройти игру, ни создать школу, ни получить некоторые предметы в магазине, да и вообще без этих режимов будет куда скучнее. Также у кого-то мог появиться вопрос, почему у Каргала и Килнер уровни меньше, чем у Курицы и Ресрин. Ну, тут все просто, их двое. Почему же тогда у Арсела такой же уровень, несмотря на то, что он создает 3 клонов? Ну, потому что, во-первых, клонов достаточно отвлекать, ибо если убить основного, клоны тоже сдохнут. Во-вторых, это самый последний босс в игре. Да, он не из основного сюжета, но все же вы должны быть наиболее сильными при встрече с ним, наверное. Да и к тому же проигрыш в падении не так значительный, как с Каргалом и Килнер. На этом все. Если есть какие-то вопросы, пишите в комментариях. Я постараюсь выпустить еще одно видео про сюжет Absolver 2 до выхода Сифу. Там же распишу и геймплей. Благодарю всех за просмотр.
До свидания.